Даже в момент, когда мы туда заходили, уже такие новости были, и мы это все видим прекрасно, мы это все понимали, куда мы идем, и, ну, и чем это может закончиться. Мы это все прекрасно понимали. Да никак спокойно работали на это. Некоторые моменты бывали, даже на пацанов это давило, кто-то нервничал, переживал, но потом один-два успешных вылета, все на эмоциях. Ура, хорошо все. Ну, нормально все хоть у нас и была возможность заехать на транспорте но мы не знали чем эта поездка может закончиться типа и поэтому э, машина была загружена всем необходимым водой продуктами вся, провизией оборудованием э, но личных вещей мы с собой брали э, такое количество которое вдруг чего мы сможем понести на плечах Ну, то есть там, минимальные там по, по одна две бутылка воды там какой-то перекус БК и все остальное. Работы очень хватало, очень много было работы. Одной из наших таких основных и постоянных задач это было перерезать пути снабжения логистики Российской Федерации, так сказать. Это всегда поддержка нашей пехоты, которая там же работает. Ну, пехота без поддержки с воздуха им будет очень тяжело там сидеть, поэтому нам надо всеми силами, способами, засобами, уражениями и им как-то помогать. И мы старались им не давать спокойно заходить в тот же Мирноград, выходить с него, какие-то ротации, передвижения. Мы все, это все старались брать под свой огневой контроль, так скажем. И нам все доставляли, мы постоянно были с контактами были на контакте с пацанами, которые тут, каждый день спрашивали, что надо, вода, еда, хлеб, какие-то вкусняшки, энергетики. Первое время нас вообще не трогали, наверное, не знали, что мы там есть. Просто делали свою работу. А потом просто в один прекрасный момент у нас с артиллерии 400 снаряда в дом прилетело, и позиция, к сожалению, сгорела. Нам пришлось с нее уйти. В подвале сидели. Работали, это был обычный рабочий день. Типа, ничего такого, просто... Как-то кто-то вычислил. Там оборудование все сгорело. Мы успели собрать только, э, ну у каждого был рюкзак свой какой-то индивидуальный и там поварбанки, там зарядные какие-то телефоны. Ну то, что пригодится в будущем на выходе, это мы все постарались быстро собрать. И у БК, тоже самое патроны под табельное оружие. Контузия была у всех, когда прилетела в по подвал. Такая легенькая, но она была. В Мирнограде, да, фу, -фу, фу, слава богу, ни с кем ничего не случилось, все было нормально. Тогда мы выходили с, с парнями с умежной подразделу, там, к сожалению, да, мы поймали одну в пивишку, и она там, трошки за трех одного из пацанов. Ну, он все нормально, он уже жив, здоров, уже домой поехал, отдохнул. Когда мы туда заходили, уже такие новости были, и мы это все видим прекрасно, мы это все понимали, куда мы... Это такая тяжелая, комплексная работа всего подраздела от КСП до разведки, до зачистки некоторых участков. Это все очень сложно на самом деле. Типа выглядит она, ну да, просто пацаны взяли, вышли, да пошли. Но сама подготовка была очень сложно. Вот, когда мы уже вышли, мы сидели и думали об этом, что это огромная работа, колоссальный труд. Ну, типа, э -э приложен туда для того, чтобы там, пару человек вышло с того мира Погодные условия, все учитывалось. Любые моменты, которые могут как-то повлиять на наш выход, все было учтено. Не без везения. Нам очень повезло. Потому что пацаны говорили, вы выходили, а за вами сзади шел туман. Ну, типа, нам повезло. И время, ну, типа, это опять же, так, это комплексная, комплексная работа. Это все учитывалось, все это видели, что будет такая погода в этот день. Я не считал, но где-то из того, что, ну, как знаю я, местность, где-то километров, ну, под 20 точно. От fpv до кабов, форты, фабы и все остальное. Все, что можно, они в Мирнограде использовали постоянно. Очень много чего решала наша общая атмосфера вот, в, на нашей позиции. Мы все всегда такие с шуточками на позитиве, с, ну, но с холодной головой в этот момент. Поэтому наша атмосфера... Ну, от этого много чего зависело и работа, и, и и настроение, и страх, и желание, вот типа атмосфера много чего дала.